Владимир Сапойкин. Басота. Читает автор. Говорила мама, не дружи с басотой. Умоляла, заклинала, в первый раз и в сотый. Я не слушал маму и дружил с басотой, а в дворовой стае был, как и все, пехотой. Нас сросли и связали дворовые узы, и законы наши не были обузой. Малышей любили, старых почитали, и девчонок наших смело защищали. Честь двора решали на боях кулачных. Кто упал, не били. Это однозначно. Бой до первой крови, и врага прощали. Слово врали, чтобы двор не посещали. Годы шли, менялась жизнь не понаслышке, и за это время мы набили шишки. Каждый выбрал долг свой и заякорился, и не раз наш дворик каждому приснился, где опять мы вместе, разные такие, но во сне дела все были лишь благие. Но твердила мама, не дружи с басотой, умоляла, заклинала, в первый раз и в сотый. Я не слушал маму и дружил с басотой, а в дворовой стае был, как и все, пехотой.